Я не буду рассказывать, как я попал в бодибилдинг. Но я сейчас посмотрю на тебя. Ты можешь ртом нормально работать? Нет, я не могу так. Я ее У забираю. нее парень есть, поставь назад. Сисечки тряслись. Это Илья, просто холостяк, он мечтает. Все, Видишь, есть у тебя еще извилинки. Я еще вернусь! Куда иди? Всем привет, это шоу «Без слов». Меня зовут Папа Янчика, со мной мой Илья, соведущий, супер крутой чувак. А мы начинаем, поехали! Итак, перед началом пошумим, ребят, всем привет! Супер! Давайте познакомимся с нашими сегодняшними участниками. Справа от меня Андрей. Как вы видите, супер крутой, супермен, бодибилдер, качок. Я люблю его расхваливать, потому что мы с ним уже не первый раз снимаемся. Также он работает врачом, о чем вы могли бы не догадаться. Слева от меня Тамрико. Я не знаю, как ее описать, может быть, она сама в 2 словах расскажет о себе. Тамрико, пару слов. Просто подписывайся на мой инстаграм. Там рекошка. Вот, и все увидите там. Итак, первый раунд. Он будет заключаться в том, что я вам по очереди одеваю наушники, в них играет громко музыка. Вы должны друг другу объяснить слово, которое я вам скажу, которое мы выберем за 1 минуту. Если вы не справляетесь, вы выполняете некое задание, наказание. Так, кто будет из вас первый? Предлагаю сыграть простую игру. Камень, ножницы, бумага. Камень, ножницы, бумага. 1, 2, 3. Там рекошечка слушает музыку. Что за музыка здесь нормально? Моргенштерн. Короче, берешь кубик Рубика, кидаешь мне в руку, и мы узнаем, какое слово ты отгадываешь. 2. Хорошо, даю тебе второе слово. Подготовься, без слов, без жестов. 1, 2, 3, поехали. Песня. Бе, правильно, да? Брысь, бежать. Нет. Ну давай еще. Блин, это прилагательное. Это был белый. Ты вот так белый показываешь? Как? Ну я сейчас посмотрю на тебя, как ты покажешь мне там что-нибудь. Я твой рот не понимаю, брат. Ты можешь ртом нормально работать? Нет, я не могу так. Не можешь? Да, вот только вот так. Ты же бодибилдер, как попал? Я не буду рассказывать, как я попал в бодибилдинг. Итак, сейчас Андрей будет выполнять наше задание, потому что он не объяснил так, чтобы там легко угадал это слово. Я тебе буду задавать 3 вопроса. Тебе нужно отвечать на них, продолжить потому что. Пока ты будешь отвечать на эти 3 вопроса, тебе нужно будет приседать с Тамрико на своих крепких плечах. Серьезно? Прошу, Тамрико. Я вешу 89, ты сможешь? А ну ты же бодибилдер. А мне на него напрыгнуть надо? Нет, сейчас склонить свое колено. Sit down, please. Ё-моё. Макс, она тебе не изменяла. Начинаем. Сколько детей ты хотел бы иметь, если с деньгами нет проблем вообще? Вот. 3. Если бы ты мог бы выбрать способность летать или плавать под водой, что выберешь? Летать. Потому что? Потому что я хочу летать. Что ел на завтрак? Творог, банан, греческий йогурт. Потому что? Потому что это Бодибилдер. здоровое питание бодибилдера. Хорошо, все. Ура! Килограмм гречки и килограмм мяса. Я ее забираю, да. У нее парень есть, поставь назад. Да? Так, переходим теперь к Андрею. Давай, кидай кубик. 2. Отлично, 2. 1, 2, 3, поехали. Накидывай варианты, что кажется. Ты можешь говорить. Я вообще первую букву Т думал. Я не понимаю. Прокрастинация? Что, непонятно было? Вообще не понял, что это. Ресторан. Ресторан? Да. А, Сейчас мне, получается, он на пляж садится, да? Нет, такого точно нет. Итак, у нас сейчас Тамрико будет также отвечать на вопросы. Тамрико, ну, конечно, мы не могли это не задать тебе. Это была идея Ильи, чтобы ты просто прыгала и отвечала на вопросы на месте. Сисечки тряслись. Это Илья, просто холостяк, он мечтает. 1, 2, 3, поехали. Что тебя может вывести из себя, взбесить? Сильнее прыгай. То, что вы меня заставляете прыгать. Потому что, Не хочу этого делать. если получишь безлимитную карту, что будешь делать в первую очередь? Куплю себе поесть. Потому что? Хочу хавать. Твой любимый фильм? Титаник. Потому что? Там занимаются сексом в машине. Хорошо. Все, да, у нас очень быстро сегодня участники справляются с этим заданием. Даже я не успеваю насладиться этим моментом. Так, мы переходим ко второму раунду прямо сейчас. Поехали. Во втором раунде, ребята, вам предстоит порисовать на Илье. Есть нога, рука и спина, которые спрятаны в одном из этих ящичков. Точнее, в каждом есть что-то В определенное. каком-то лежит пенис. Вы выбираете один из этих сундучков, и вам выпадает какая-то часть тела. На ней вы должны нарисовать то, что я скажу вам, обычно какая-то пословица. У вас также есть минута. Если второй участник за минуту не отгадывает, что ему нарисовали, соответственно, опять же, проигрыш. Итак, давайте выберем, кто из вас будет первый. Как будете определять? Я придумал новость. Смотри, смотри. Паш, я закрываю глаза, ты меня крутишь, на кого я показываю пальцем, то ты это. 1, 2, 3.
Открывай глаза. Это Андрей. Открывай одну из коробочек, что тебе попадется. Это что? Это ребенка, это не... Тут нога. Сейчас мы рисуем на ноге Ильи. Какую тебе часть ноги надо? Бицепс, бедра, квадрицепс. Давай голень. Ой, блядь, нихуя себе, блядь. У нас бюджет-шоу меньше, чем эти джинсы стоят. Блин, ты слишком толстый. Я не толстый, я на Андрей массе. тебе подскажет, как скинуть лишнее. Ну, может, ногу отрезать просто. Да, и всё. Так ему скинуть лишнее. Просто он сегодня отжался, с утра на пампе пришел, блядь, и выебывается. Раз, два, три, поехали. Это человек со слезами, с кальяном, с луком, Лук, второе слово. Первая эмоция. плач, Есть трагедия, есть еще. не знаю, В семье произошло горе, не горюй, горе и лук. горе от ума. А уже все, а уже раньше. Она так крутит, подожди. Соедини горе и лук. Давайте, зал подскажет, кто знает. Правильно? Да, горе луковое. Ладно, мы засчитаем это задание как правильно выполненное с помощью поддержки нашего зала. Спасибо. Спасибо залу. Итак, сейчас будет Тамрико убирать, где же она будет дальше рисовать у нас на Илье. Так, мы убрали по желанию Тамрико ногу, сейчас останется два сундучка из них. Рука, отлично, рисуем на руке. Как это возможно? Это невозможно. Итак, Тамрико, раз, два, три. Поехали. Это какая-то наскальная живопись. Она ж на по-грузински пишет. На дворе дрова, на траве дрова. На дровах братва. С правительством, что-то, с правом, государство, закон. Баба с что-то такое. воздуха было легче. Это невозможно. Сушите весла, дом 2, а уже все. Да, не вышло. Это вообще бред. На нет и сюда нет. Нарисовала бы весы. А я молоток рисовала, ё-моё. Итак, ребята, у нас не получилось отгадать это суперсложное задание. Сейчас у нас будет небольшое задание для тебя. Когда Илья говорит «заяц», ты говоришь «ну погоди». Вот и все. Ничего особенно сложного. Давай немножко поменяем, потому что она говорит, вы вот так еще делает. Ну давай так, хорошо. Итак, ребята, мы продолжаем, переходим к третьему раунду. В следующем раунде нам нужно будет освоить актерское мастерство. Я сейчас вам буду рассказывать некие ситуации, которые вам нужно будет показать друг другу. Также нельзя использовать слова, у вас просто будут вспомогательные карточки, которые вы можете показывать друг другу. Задача за минуту отгадать, что в тебе показывает противоположный участник. Давайте определим, кто будет первый. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. И Андрей, значит, начинает, да? В смысле, я победила, а она проиграла. Он выбирает, чтобы я была первая. Так, Тамирко готова? Давай, включай. Раз, два, три, поехали. Ты идешь по улице, зеваешь. В кафе. Ты в кафе. Дождь какой-то необычный. Кофейный дождь. Ну, теперь совмести все, что она сказала. Ты идешь по улице, зеваешь и льется кофейный дождь. Правильно? Ну, молодец. Видишь, есть у тебя еще извилинки. Итак, Андрей все уже знает, что ему сейчас рассказывать. Раз, два, три, поехали. Ты дома, в квартире, в спальне, открываешь дверь или встречаешь мужика. Ты в шоке. Ты открываешь дверь и в шоке. Прилетели родственники. Ты лежишь в спальне, и открываешь дверь и в шоке, что прилетели твои родственники. Да, все отлично. Мы готовы переходить к финальному раунду, к нашему музыкальному батлу. Поехали. Заяц! Ну погоди! Громче, прям в Ну камеру. погоди! И вот заставка на 4-й раунд. Итак, в финальном раунде все просто. Вам нужно угадать по минусу, что это за трек, то есть группа и вообще, в принципе, как называется этот трек. Сперва будет минус, если угадывать, включаем оригинал. Будет русская и английская песня. Кто быстрее отгадывает, тот молодец. Ты отгадаешь, Заяц? Ну погоди! Давайте поддержку нашей аудитории перед началом финального раунда. Отлично, спасибо. Давай, диджей, включай первый минус. Ой, я знаю этот трек. А как же он этот? Билан? Не, это Smash или этот Wi-Fi, да? Фомин? Вроде да. На-на-на-на-на. Все будет хорошо. Да. Диджей, оригинал. Мы решили по 50% отдать туда и туда. То есть тут был у нас автор, а тут сама песня. Окей, переходим к следующей песне. Это уже иностранная песня. Weekend. The Weeknd. Да, я знаю эту песню, я знаю. I'm gonna turn, city is cold and empty. I say do, I'm blinded. I say do, I'm
I'm blinded by the lights. Классно. Ты очень прекрасно поешь. Можешь больше так делать? Кстати, моя любимая песня. Это теперь мое шоу, включай назад. All this. Да не, все, давай, все, хорошо. Я увольняюсь. Знаете, как сказал Максим Доши в «Украина made a талант»? Я еще вернусь! Сюда иди! Я еще вернусь! Ты уже не жди. И хотя вопросов немного. Лайки мы ставим, а ракетки в топ. Всем пока!